Добрый вечер. Вы смотрите программу «Якутия в деталях». С вами Яна Бабаева. Один из волнительных моментов для каждого взрослого человека – собеседование при приеме на работу. Очень часто даже опытные сотрудники нервничают перед тем, как пойти навстречу к работодателю. О том, как правильно подготовиться к собеседованию, каким вопросам нужно быть готовым, мы поговорим сегодня с нашей гостьей Галиной Антоновой-Тен, HR-менеджером консалтингового агентства HR-партнер. Добрый вечер, Галина Александровна. Добрый вечер. Давайте начнем нашу программу с ответа на вопрос о том, кто такой вообще HR-менеджер и чем он занимается, какие задачи входят в ваши обязанности. Ну, для начала давайте разъясним, что такое HR. Давайте. HR – это английская аббревиатура, да, с акцентом Human Resources, да, то есть это человеческие ресурсы. Это люди, которые специализируются на усиливании команд для компаний, предприятий, да, для того, чтобы они добивались поставленных своих целей. Вот. У них большая линейка должностных обязанностей, то есть это начиная от найма, приема на работу, адаптации, обучения, развития сотрудников и уже более глобальные вещи, такие как корпоративная культура, да, вот, которая очень важна сейчас для компаний. Угу. А чем профессиональный HR отличается от специалиста кадровой службы? Есть очень большое принципиальное отличие. Ну, как в народе говорят, кадровики, HR, да, специалисты кадровой службы, они работают в правовом поле, да, то есть они работают в рамках трудового законодательства и обеспечивают компаниям именно соблюдение норм, правил, требований нашего законодательства, и также они очень тесно взаимодействуют с трудовыми инспекциями. HR, помимо того, что он занимается трудовым делопроизводством, он также достаточно широкого спектра специалист, получается. Он занимается, вот, как я уже сказала, наймом, адаптацией, обучением сотрудников. Также он занимается развитием корпоративной культуры. Сотрудники кадровых отделов, они также имеют прямое подчинение от руководства, то есть выполняют поручения, указания, а HR-специалисты, они все-таки менеджеры, они участвуют в управлении этими процессами и могут задавать какие-то свои идеи, какие-то свои предложения, да, и вот рулить вот этими всеми вопросами кадровыми. А где можно обучиться на HR-специалиста и что будет большим плюсом для такого специалиста? Например, знание английского или, может быть, вот все-таки трудовое законодательство тоже важно в вашем деле? Ну, вообще нужно сказать, что HR как специальность, как профессия, она сейчас набирает очень широкое распространение, потому что компании, они наконец-то повернулись в сторону своих сотрудников, да, они сейчас пытаются создавать настолько комфортные условия для того, чтобы, во-первых, привлекать сотрудников хороших в своей области, а во-вторых, закреплять и надолго состоять с ними в трудовых отношениях. Вот, поэтому обучиться можно в разных образовательных организациях, начиная от топовых образовательных организаций там, мировых, ведущих вузов нашей страны, да, ну и заканчивая какими-то учебными центрами. Очень много курсов проводят и практикующие HR. Вот. Здесь вопрос только в том, нужен ли вам диплом, или нужны ли вам знания, практика и так далее, которые вы будете накладывать на свою специализацию. Но также у нас есть обучение таким формам, как управление персоналом, вот, кадровое дело и так далее. От этого тоже можно оттолкнуться и войти в сферу HR. А насколько услуги по поиску и подбору персонала востребованы в Якутии и как вы сотрудничаете с предприятиями, предпринимателями? Эта линейка услуг, она сейчас очень востребована. Я сейчас буду говорить по опыту работы компании, ну, нашей консалтинговой компании HR-партнер. Вот, найм, подбор вообще персонала, помощь в адаптации этих сотрудников, да, и закрепление их на трудовом месте сейчас является топовой, наверное, услугой, как в нашем консалтинговом агентстве, так и вообще в целом у наших коллег по стране. Вот, поэтому это вызвано тем, что руководители, они хотят делегировать эти полномочия, потому что есть профессионалы, которые этим занимаются, которые могут достаточно короткие сроки, с максимальной эффективностью, да, без затрат времени работодателя, без ущерба для его нервной системы, вот, найти того сотрудника, который поможет усилить эффективность работы его компании. А вы можете подобрать любого специалиста, вот, например, если к вам обратится медицинская организация? Да, да. HR-менеджеры,
Специалисты сферы HR, они подбирают сотрудников на любую должность. Есть даже специализация у рекрутеров, ресерчеров, их так называют, люди, которые занимаются именно подбором людей. Вот. Если HR-менеджер, он выстраивает такой менеджмент, да, вокруг кадровой работы, да, управления, да, то ресерчеры и рекрутеры, они как раз-таки привлекают потенциальных кандидатов на вакантную должность. Вот, и они могут специализироваться, допустим, в области медицины, IT, творческих профессий и так далее. То есть по всем сферам, по всем вакансиям рекрутеры работают. А что входит в список хороших качеств кандидата? Вот очень часто соискатели пишут: я трудоспособный, ответственный, стрессоустойчивый. Вот насколько важны эти качества для вас, как специалистов? Я скажу, что эти качества очень важны, конечно, для каждого работодателя, потому что любой руководитель хочет видеть в своем сотруднике и ответственность, и трудоспособность, чтобы он справлялся со всеми поставленными задачами. Вот. Скажу на примере, например, написания текстов вакансий. Допустим, компания размещает текст о вакансии, вот, и они очень часто указывают вот эти характеристики, допустим, ответственный, трудоспособный, но ни один соискатель не скажет, что я, кажется, не очень ответственный, да, и мне эта вакансия не подходит. То есть эти качества никак не помогают кандидатам фильтровать вакансии, да, и это грозит тем, что не совсем ваша целевая аудитория, она будет приходить на собеседование и, соответственно, тратить ваше время. А вот пункт про стрессоустойчивость — это вообще красный флаг. Я никогда не пишу, допустим, в своих вакансиях такое, потому что это сразу же отсылка к тому, что, наверное, там очень много стресса, очень много задач, которые требуют усилий от нервной системы. Да. Вот. На собеседованиях работодатели очень часто спрашивают про детей. Вот, и неохотно берут мамочек, которые только вышли из декрета. Но не так давно я листала социальные сети и видела выступление одного HR-специалиста, который, напротив, сказал, что дети — это, наоборот, хорошо, и женщины, у которых несколько детей даже, они как раз-таки все успевают и, наоборот, являются очень хорошими специалистами, которые могут выполнять сразу несколько задач. Вот как вы считаете, так ли это? И берете вы таких мамочек, например? Вот опять же, на примере нашей компании. У нас HR-менеджеры — это все мамочки с детьми. У меня у самой 2 детей маленьких. Причем, когда я начинала развиваться в сфере HR, они были много младше. Вот. То есть это не критерий, по которому стоит отсеивать кандидатов. Не стоит вообще вводить такую дискриминацию, потому что сейчас мы живем в таких условиях, когда можно гибко работать в разных условиях. То есть у нас есть удаленные формы работы, у нас есть форма гибкого графика. Да? Я с вами соглашусь, что мамы с маленькими детьми работающие — это очень многозадачные и очень многофункциональные люди, да? И у них действительно есть мотивация, есть ответственность. И стрессоустойчивость. И стрессоустойчивость 100%, да. Но это не характеристика, по которой стоит либо выделять, либо же отсеивать кандидатов. Вы сказали про гибкий график. А насколько часто наши работодатели идут, скажем так, на уступки своим новым сотрудникам и берут на удаленную работу? Опять же, это не уступки своим сотрудникам, это скорее, в этом есть некое преимущество. Допустим, если брать человека на удаленный формат работы, то, соответственно, это сразу же экономия по времени. Да? Человек не тратит там очень большое количество времени на транспорт и так далее, он никогда не опаздывает, преимущественно. Плюс это также могут быть экономии в статье расходов по аренде помещений, по какому-то техническим моментам, да? То есть ноутбук, например, свой у человека, да? Соответственно, он работает на своих материалах. Вот. Сейчас удаленный формат работы очень сильно распространен, то есть можно жить в Якутии и работать в компании, которая находится в других странах. Вот. Главное — подходить по условиям. Сейчас в этом вопросе вообще никаких барьеров нет. Вот. Главное — быть хорошим специалистом. А как вы думаете, пандемия внесла свой вклад именно в удаленную работу? То есть мы же, когда пандемия наступила, очень сильно оценили удаленку. Одно из главных преимуществ пандемии, которая у нас случилась, несмотря на все трудности, которые она предоставила всем, да, по всему миру, это, конечно же, новое мышление у людей, и в том числе применение формата удаленной работы как нормального графика.
Да? То есть дети сейчас спокойно уходят, там, допустим, на актированные дни, и при этом они обучаются онлайн. И при этом не страдает ни школьная программа, ни сами дети, ничего. Точно так же можно работать. То есть есть категория профессий, которые спокойно можно осваивать на удаленном графике. Ну вот хочу спросить про молодых специалистов. Очень часто они жалуются на то, что работодатели с них требуют опыт. Нет опыта, нет работы. Вот как-то взаимосвязанная вот эта история, и они, получается, и работу найти не могут, и опыт получить не могут. Вот как им быть? Какой вы совет можете им дать? Ну, опять же, любой выпускник образовательной организации на самом деле имеет опыт в виде производственной практики. Нет такого человека, который Практику не проходит, да? Да, который не проходил бы практику. И очень многие, к сожалению, недооценивают этот момент, да, потому что очень много успешных случаев есть, когда человек проходит производственную практику и его приглашают на работу. Ну, то есть понравился? Конечно, конечно. Пригласили. То есть он тоже должен быть замотивирован на то, чтобы продемонстрировать свои профессиональные качества и заинтересованность в профессии. Такие специалисты нужны везде. Ну и плюс к тому же во время студенчества, например, если мы говорим сразу о выпускнике, да, который хочет трудоустроиться, можно заниматься общественной деятельностью, можно параллельно с учебой там, пытаться тоже где-то работать. Сейчас есть очень много возможностей совмещать учебу, работу, какое-то другое обучение и так далее. Это все становится вашим кейсом, когда вы приходите к работодателю. Или есть классный лайфхак, вы можете прийти в компанию и сказать: я могу работать здесь 2 недели, месяц, вы можете платить мне абсолютно копейки, но я очень хочу работать в вашей компании, давайте я вам это докажу. И у вас будет период, за который вы можете трудоустроиться в компании, продемонстрировав то, что вы действительно мотивированы, обучаемы и подходите этой компании. Ну, мне кажется, что вот такая история — это больше к частному бизнесу. То есть насколько, вот, по вашему мнению, госструктуры к этому готовы? У госструктур есть своя система отбора кадров. Вот туда действительно попасть без опыта работы очень сложно. Поэтому здесь нужно изучать, какие критерии конкурсного отбора, да, нужно изучать, какой бэкграунд может подойти. Ну и госструктуры, они очень лояльны к ведению общественной деятельности, допустим. То есть если вы были там где-то замечены, такие истории у нас в Якутии тоже есть. Да. У нас есть очень много программ кадровых, в том числе и различных республиканского масштаба, после которых люди, проявив себя, они там получали какие-то высокие должности и так далее. Вот, это тоже один из инструментов для получения желаемой должности. Кстати, вот хотела про образование спросить. Насколько важно сегодня иметь высшее образование для того, чтобы получить хорошую работу? Или все же опыт и знания перевешивают? Важно все. И образование, и опыт, и знания. Образование очень важно, если вы специалист узкой профессии, и вы собираетесь там работать. Например, это сфера медицины, культуры, это инженерные какие-то специальности, да, финансовые, но тут же бухгалтер, он должен обязательно обладать образованием. Да? Это может быть среднее специальное, либо высшее, либо это может быть, не знаю, курсы подготовки, да, переквалификации, но обязательно образование должно быть. Вот. Но вот по своему опыту многие работодатели, они все-таки не очень сильно обращают внимание, им важен больше опыт компаний, в которых вы работали, какую должность занимали, какой функционал выполняли. Но если, допустим, ваше образование, ваша специализация, она разнится с вашим профессиональным путем, то это может тоже образовывать некоторые вопросы работодателей. Да, нужно быть готовым на них ответить. А насколько важно хорошо и грамотно составлять резюме? Вот давайте пройдемся по основным пунктам. Ну, понятно, что нужно указать опыт работы, возраст. Стоит ли указывать семейное положение и важны ли награды, если они есть? Резюме — это вообще визитная карточка соискателя. На резюме нужно уделить очень большое внимание, вот, если вы хотите получить действительно хорошую работу, да, и действительно не мотаться по собеседованиям, да, а чтобы на вас точечно вышли. Вот. Вот смотрите, у нас есть 2 основных критерия, по которым мы отсеиваем, допустим, резюме. У нас есть даже такой профессиональный термин, называется скан резюме. Мы смотрим визуально, как оформлено резюме, и уже можем сказать, будет дальше проходить кандидат конкурсный отбор или нет. Первое — это недозаполненное резюме. То есть, если вы не указали, там, допустим, профессиональный опыт. Ну, то есть,
какой смысл связываться с человеком, который даже не потрудился там указать, где он работал, да? Второе — это фотография. Вот. Она важна? Фотография очень важна, но скорее важен формат фотографии. У меня был случай, когда на руководящую должность в хорошей компании откликнулся кандидат, ну, грубо говоря, в купальнике. Вот. Сразу возникают некоторые вопросы, да, ну и, конечно, мы не стали рассматривать такого кандидата. Поэтому в резюме очень важно всегда указывать ваши входные данные, это, конечно, фамилия, имя, отчество, ваши персональные, да, контактные данные, по которым можно с вами связаться. Причем хорошо указывать время, в которое вам удобно, чтобы с вами связывались, да. Плюс это, конечно же, ваша дата рождения, возраст для работодателя немаловажен, вот, город, в котором вы проживаете, образование, трудовая деятельность, можете какие-то свои основные характеристики, навыки, которыми вы обладаете, да. И также очень я рекомендую указывать мотивацию в заработной плате, в желаемой работе, да, что вы хотите получить, потому что выбирает не только работодатель, но и сам соискатель. Ну вот вопрос по зарплате. Нужно сразу озвучивать ту сумму, которая тебя устроит? Или нужно подождать, что тебе предложит работодатель? Нет, нужно в рамках вот рынка труда все-таки нужно указывать, какую заработную плату вы хотели бы получить. Но она тоже должна быть адекватной, соразмерно вашему образованию, опыту, стажу и так далее. Ну, то есть вот ожидание заработной платы — это, кстати, тоже один из критериев, по которым мы отбираем кандидатов. То есть они могут запросить очень много или, наоборот, запросить очень мало, вот, и тогда у нас тоже возникают вопросы. Да, вот вопрос к тому, кто просит очень мало. Есть такая история, как синдром самозванца. Есть. То есть люди, которые очень хорошо подготовлены, которые очень много знают, но очень много умеют, но они почему-то себя не ценят. И напротив, есть люди, которые не обладают большими знаниями, но при этом требуют хорошего к себе отношения и огромной зарплаты. Вот как часто вы с этим сталкиваетесь и как вот отрабатываете, скажем так, эти истории? Ну, достаточно часто. Допустим, молодые, они очень амбициозны. Они прям выставляют заработную плату такую выше рынка сразу же. Мы, конечно, с ними связываемся, с некоторыми, да, и ну, узнаем мотивацию, почему они вот ожидают получения такой заработной платы. Потому что если сотруднику платят достаточно много, то ожидают того, что он привнесет в компанию вот какие-то хорошие, такие весомые результаты. Вот, потому что получение заработной платы тоже некая ответственность. Вот. Ну, расспрашиваем о таких моментах. Людей, которые запрашивают очень мало, вот это тоже такой красный флажок на то, что у человека, возможно, очень мало амбиций или он очень не уверен в себе. Мы, конечно, со специалистами хорошими тоже связываемся, но на должности, допустим, там, менеджеров по продажам, руководителя отдела продаж, вот где-то такие, где стоят конкретные планы, их нужно выполнять. Если человек запрашивает ну, слишком мало, у него слишком развит синдром самозванца, то это уже красный флаг. То есть нужно придерживаться золотой середины. Да, то есть соискатель, в свою очередь, тоже должен мониторить рынок труда и смотреть примерно, сколько предлагают работодатели на его желаемую должность. Ну вот мы подобрались к основному вопросу про собеседование. Это вот действительно один из волнительных моментов для того, кто идет устраиваться на работу. Вот как правильно подготовиться к собеседованию и нужно ли быть готовым к каверзным вопросам? Но самое главное вообще готовиться к собеседованию. Мы своим соискателям, кандидатам рекомендуем изучить, во-первых, информацию о компании, о ее деятельности. Да? Мы стараемся отправлять им информацию, которая доступна у нас там, в каких-то сетях интернет, допустим. Вот. Плюс изучить там сферу, в которой работает эта компания. Вот. Ну и, конечно же, обновить там свои знания, навыки и быть готовыми к разным вопросам. Но вот что касается каверзных вопросов, то они тоже должны иметь место быть, вот, потому что каверзные вопросы, скорее мы классифицируем их как ситуативные вопросы. Например, вот в сфере услуг, ну, в секторе предпринимательства, да, бизнеса, очень много возникает там, работа с клиентами и так далее, да, то есть возникают различные ситуации, вот, которые связаны с человеческим фактором. Например, некоторые такие ситуации тоже могут обсуждать на собеседованиях, к этому стоит быть готовым.
Ну, говорят, что порой HR как психиатры задают неожиданные вопросы, например, вот из серии «Какого цвета небо?». Для простого обывателя в стрессовой ситуации такой вопрос может показаться, ну, действительно странным и подозрительным. Вот как на них правильно реагировать? Ну, то есть еще рассказывают, что бывает людей, которые приходят устраиваться на должность, ну, человека, который что-то продает, а им говорят: вот продай мне ручку. Это, по-моему, классический пример. Вот как к этому подготовиться? Или не нужно к этому готовиться, и нужно как-то, не знаю, среагировать адекватно, интересно, возможно. Вот какой реакции вы ждете? Нужно быть готовым к любому ходу собеседования, потому что собеседование — это те же самые переговоры. В переговорах может случиться разное. То есть обе стороны договариваются о максимально комфортных там условиях работы друг с другом, возможных, да? Поэтому стоит быть готовым ко всему. Но вот по части вот этих каверзных вопросов, их кандидаты вот в нашем рынке, у нас в республике, они не всегда интерпретируют верно, да? Они могут считать, что это либо некомпетентность рекрутера какой-то, он странный, задает непонятные вопросы, либо же он может подумать, что его специально заваливают на этом собеседовании, чтобы в итоге ему отказать. Вот, поэтому если вы задаете каверзные вопросы работодателю, то нужно в конце все-таки объяснить мотивы этого, сказать, что вы хотели узнать при помощи этого вопроса. Такие каверзные вопросы, они больше нужны для того, чтобы раскрыть человека и выявить некую как бы соответствие реальности. Вот. Ну, как бы с бухты-барахты такие вопросы все равно не задают. Как понять, что прямо на собеседовании, что собеседование ты провалил, и что тебя точно никуда не позовут, и что тебе не перезвонят? Обычно же говорят: мы вам перезвоним. Вот как понять, что все, туда дороги нет? Ну, во-первых, если компания говорит: мы вам перезвоним, она обязательно должна перезвонить, потому что собеседование — это тоже элемент HR-бренда компании, да, то есть у соискателя формируется свое мнение об этой компании, да. То есть, который он потом может транслировать. Конечно, дальше. Он может сказать, какой-то они, не знаю, там руководители какие-то странные, там компания какая-то непонятная, вот хотели, ну, должны были перезвонить, не перезвонили, вот. Чтобы этого не было, то, что вы сказали на собеседовании, вы должны выполнить. А второе, как понять, что вы его провалили? Ну, скорее то, что вы не подошли, да? Это можно понять тем, ну, как вообще шел ход разговора. Если, например, не видите интереса у работодателя, у него нет никаких вопросов, нету вот такого вот живого разговора, да, то можно подумать о том, что собеседование не столь для вас удачно на эту должность, да? Но ни в коем случае не нужно отчаиваться. Всегда можно взять обратную связь, ну, попросить обратную связь, вот, и сказать, что конкретно не устроило. То есть можно просить, да, и тебе вроде как должны рассказать, да, почему тебя не берут? Но это остается на усмотрение компании. Но вот если этим занимается HR-отдел, если конкретно этим занимается специалист, который вот работает с этим вопросом, да, кадровым, на сохранение HR-бренда компании, то да, он вам должен ответить. А как понять, что твой будущий работодатель тебе подходит? Ну, ведь на собеседование ты говоришь не всегда с руководителем и с теми людьми, с которыми предстоит работать. Вот что нужно почувствовать, как оценить ситуацию человеку, который пришел на собеседование? Ну вот в своем агентстве мы используем такую технологию, при котором у нас происходит знакомство соискателя именно со своим будущим работодателем, руководителем, с которым он будет работать. Сначала это проходит работа с рекрутером, он с ним встречается, потом это уже этап собеседования с руководителем, допустим, его отдела, вот, да, а потом он уже идет к генеральному директору или вообще руководителю компании и так далее. Да? Поэтому на всех этапах он может посмотреть, какие люди есть, с кем ему предстоит работать. Это немаловажный фактор. И я очень рекомендую руководителям все-таки встречаться со своими будущими сотрудниками. Да? У них должен быть в этом интерес, чтобы именно отбирать тех самых лучших специалистов, которые помогут компании развиваться дальше. А порой бывает так, что специалист человек замечательный, то есть как специалист вопросов нет, все здорово, круто. А если человек, допустим, со сложным характером, вот как вы эти истории разбираете? То есть прям чувствуется, что у человека есть мнение и точка зрения, с которой он ни за что не сойдет и будет настаивать на своем. Стоит ли связываться с таким человеком, но зная при том, что это отличный специалист? Ну вот
во многом, наверное, благодаря таким специалистам и возникла вообще профессия HR, да, она переквалифицировалась из кадровиков в HR. Потому что HR, они должны уметь работать с людьми, распознавать, почему человек себя так ведет, и как-то его, даже вот такой его сложный характер направлять в нужное русло в пользу компании. Вот. С такими людьми можно стараться работать, но если человек вот уходит совсем вот в негатив, никак не настроен работать, и у него самое главное нет мотивации, то, к сожалению, здесь никакие профессиональные качества, вот, никакие его заслуги, они не помогут. Есть один верный способ — это уже расстаться с таким человеком и искать другого. Хотя я слышала мнение о том, что хороший, опытный, скажем так, качественный руководитель, он должен найти применение каждому сотруднику. То есть даже вот бывают какие-то провальные истории у сотрудника или там наклонности, я не знаю, какие-нибудь в работе, что он там все время опаздывает там, или наоборот приходит очень рано, и что это наоборот нужно переводить в плюсы. Единственное, что нужно вот прям хорошенечко над этим подумать и придумать вообще, как это сделать. Стоит ли заморачиваться? Вопрос. Это идеальная картина. Потому что в функциях руководителя есть вот этот элемент мотивации сотрудников. То есть он должен постоянно их поддерживать на том уровне, чтобы они хотели работать в его компании. То есть он должен правильно расставлять цели, распределять задачи, он должен уметь работать с каждым сотрудником или выстраивать такую систему, где каждый сотрудник чувствует себя комфортно. Вот если есть люди такие со сложным характером, то они тоже могут найти применение в этой компании. Но здесь нужно тогда четко определить. Может быть, это человек, который любит управлять и никого не хочет слушать, допустим. Да? То есть определить для него вот спектр его задач, в которой он сведущ, он понимает в этом, да, и он сам работает с этими задачами. То есть достаточно жесткие рамки ему выстроить. Да. То есть часть работы на него какую-то делегировать и посмотреть, как будет происходить дальше процесс. Вот идеальная картина, когда руководитель, он находит применение прям любому сотруднику своей компании. Вот вы сказали про комфорт, и я подумала о том, что все-таки хорошо, когда в компании очень комфортно, но не расслабляет ли это сотрудников? Под что мы понимаем под комфортом? Это не когда вот ты приходишь в свою компанию, у тебя там все друзья, допустим, да, или там какая-то тусовка. Комфорт — это комфортные условия работы, когда тебе не сильно жарко, не сильно холодно, допустим, у тебя есть рабочее место полностью оборудованное, да, когда у тебя хорошая заработная плата, ты можешь обеспечивать свою семью, допустим, да, покрывать какие-то другие свои базовые, небазовые потребности. Это нормальное отношение в коллективе, когда все друг с другом приветливо общаются, и когда есть какая-то мотивирующая составляющая, которая дает людям желание работать в этой компании. Те же самые, это могут быть корпоративы, это могут быть какие-то бонусные системы, я не знаю, подарки от компании за лучшие результаты и так далее. И хорошие отношения со стороны руководства. А если я готовлюсь к важному собеседованию, и вот хочу пройти, например, в какую-то компанию, могу ли я обратиться к HR-специалисту, чтобы он меня подготовил? Да, такие услуги у HR-специалистов тоже есть, у HR-консультантов, так называемых, да. Они как раз-таки готовят специалистов, но это распространено именно для прохождения собеседования какие-то... Топ-менеджмент. Да, топ-менеджмент. В какие-то очень уже известные компании, да, на какие-то очень серьезные должности. Вот там вам могут помочь именно примерно сказать, какой ряд вопросов будет, к чему нужно быть готовым, вплоть до того, в чем нужно приходить на это собеседование, да, как нужно себя вести, как сидеть, как разговаривать, да. Потому что они уже знают, какая культура в этой компании сидит, какой ДНК у этой компании, да, и какой сотрудник им нужен. Но опять же, вы должны понимать, что все эти рекомендации, они, как сказать, они, конечно, усиливают вашу кандидатуру, но они могут вас не полностью раскрыть как человека. Вот, поэтому это тоже такое вот дело. Пограничное, скажем Пограничное, так. да. А насколько важно, как одет человек? И вот поговорка есть, встречают по одежке, провожают по уму. Вот до сих пор так? Или можно прийти в джинсах и в поло и прекрасно пройти собеседование? Или все-таки нужно выбирать классику? Я считаю, что важно
то, как одет кандидат, то, как он выглядит. Но это также зависит от того, на какую категорию специальности претендует человек. Да? Допустим, если это какой-то офисный работник, то, соответственно, он должен прийти соответствующе одетым. Да? То есть там не спортивная одежда, не какой-то там прогулочный образ и так далее. Если это творческие профессии, то он здесь может проявить свою индивидуальность, да, показать, что он человек действительно творческой профессии. Вот, ну, конечно, неопрятными не стоит приходить. Все-таки визуальная составляющая, она играет немаловажную роль. Вот, поэтому нужно стараться ходить на собеседование также с хорошим внешним видом. Давайте представим ситуацию. Вот мне не нравится моя работа, и я уже потихонечку начинаю что-то новое подыскивать. Повесила объявление в социальных сетях, в интернете и начала ходить на собеседование. Когда мне стоит сказать своему руководителю, что я планирую идти? Вот сейчас, когда я нахожусь на стадии рассмотрения других предложений, или уже по факту, что я вот нашла себе новое место и ухожу и говорю, все, я пошла. Как правильно быть? Ну, тоже по своему опыту скажу, что экологичнее, конечно же, сказать о своих намерениях заранее. Например, когда у нас есть соискатели, которые до сих пор трудоустроены где-то, мы обязательно спрашиваем, уведомил ли он своего руководителя о том, что намерен покинуть компанию. Это честно и по отношению к работодателю, и также может создать ситуацию, в которой состоится такой вот разговор, да, в ходе которого вопрос о смене работы может отпасть. Здесь тоже очень многое завязано на том, какие мотивы покидания компании у сотрудника, вот, и пойдет ли руководство навстречу для того, чтобы этого человека сохранить на рабочем месте. Вот хотела еще поговорить с вами про профориентацию, насколько она важна для подростков. Я вот, к счастью, попала, конечно, в нужную дверь, то есть в вуз я поступила верно, а вот в школе училась, как мне кажется, неправильно. То есть я с 5 по 9 класс училась в математической гимназии, хотя я прям чистый гуманитарий. Как не допустить родителям и детям такую ошибку и вообще как правильно работать с профориентацией? Профориентация — это очень важное направление, которому наше государство сейчас уделяет большое внимание, в том числе. Государство, есть такие федеральные проекты, как «Билет в будущее», в нем оно реализуется и у нас в республике, да, и у школьников есть возможность опробовать какие-то специальности, профессии, вот, и посмотреть, какие учебные заведения готовят по тем или иным направлениям. К тому же профориентация, есть много, помимо того, что есть много программ, сейчас и родители как бы интересуются этим вопросом, кем же станет ребенок, потому что истории из прошлого о том, что люди учились в одном учебном заведении, в итоге они пошли работать по специальности, у нас такая вот статистика плачевная тоже есть. Вот, поэтому, ну, как определиться со своей профессией? Вот участвовать в таких профориентационных программах. Есть программы даже от самих компаний, да, например, там «Газпром», наши региональные компании, ну как региональные, федеральные, там «Алроса», допустим, да, запускают свои классы какие-то в школах, да, такое вот сотрудничество. И дети прям обучаются с таким вот уклоном, что, возможно, они будут работать в промышленных То есть предприятиях. подготовка кадров идет прям с самого начала. Да, вот. Ну и у нас есть специалисты, профориентологи, к которым можно обращаться. Сейчас эта профессия тоже очень хорошо имеет распространение. Там работают прям вот социальные педагоги, психологи, да. И в школах уже есть педагоги, профориентологи. Поэтому стоит обратиться к ним. А какие профессии популярны сейчас, востребованы, и какие будут популярны через 5 лет, когда вот сегодняшние школьники вуз закончат? Ну, сейчас востребованы такие профессии, как, ну, которые у нас на слуху, допустим. IT, да? Это IT, да, IT-специальности любого направления, графические дизайнеры, там, какие-то веб-разработчики и так далее. Вот. Но, тем не менее, востребованность не уходит от таких профессий, как, допустим, официанты, администраторы. У нас активно развивается сфера бизнеса, поэтому такие вот категории сотрудников тоже будут нужны. Если говорить о будущем 5 лет, да, то существенных изменений как бы тоже не будет. Конечно, некоторые профессии будут трансформироваться, да,
Но потребность в бухгалтерах, она все равно не отпадет. Грозились тем, что бухгалтеры уже не будут нужны через 5 лет. Это было 5 лет назад. Ну и сейчас это тоже пока не предвещается. А классические профессии, как врач, учитель, Классические будут профессии, жить вечно? они будут жить, но вот видите, они же тоже трансформируются, допустим. Если раньше учитель это был вот именно человек, который дает знания, то сейчас учитель это преимущественно человек, который помогает получать знания. Потому что у нас источников информации стало много. И нужно их фильтровать. Да, нужно их фильтровать, нужно уметь с ней работать. Поэтому немножко профиль учителя тоже поменялся. Ну как учитель, профессия существует. И будет существовать. И будет существовать. Ну, хотелось бы, чтобы вы дали совет нашим телезрителям, как найти хорошую работу, чувствовать себя комфортно и вообще радоваться жизни. Для того, чтобы найти хорошую работу, стоит все-таки понять, чем вы хотите заниматься в этой жизни, да? Где у вас сильные стороны, слабые стороны. Если вы еще не определились, есть профессиональные консультации, да? Там тоже есть специалисты, которые помогают разобраться в том, какой профессиональный путь вы можете выстроить, да? В каких компаниях вы можете пройти собеседование. Вот. После этого составить резюме и начинать его либо рассылать, либо размещать на работных сайтах и смотреть, какие предложения к вам поступают. Ходить на собеседование, знакомиться с компаниями и выбирать компанию по душе. Выбирать лучшее. Конечно. Благодарю вас за интересную беседу. Желаю успехов в развитии проектов, а вашим клиентам отличных сотрудников. На этом выпуск нашей программы «Якутия в деталях» подошел к концу. С вами была Яна Бабаева. Смотрите нас по будням в 19:15. Расскажем обо всем в деталях.